Рад всех видеть. Вы можете еще раз кого-нибудь поприветствовать возле себя, сказать: Бог вас любит, да, желает вас благословить, и Он ничего другого не желает. Хорошо. Хорошее время, хорошие, спасибо, хорошие музыканты, самые лучшие музыканты. Друзья, прежде чем у нас сегодня особенное богослужение, пастор и миссионер из Германии, из Южной Кореи будет говорить нам сегодня Слово Божье, поэтому мы должны быть сегодня приготовлены, сосредоточены. Но прежде я хочу несколько слов сказать о том, что происходило на прошлой неделе. Вы знаете, на прошлой неделе происходило очень важное событие, это молодежная конференция, всеукраинская, потому что были люди и со всей Украины почти, из многих городов. Например, были люди из Киева, из Харькова, из Полтавы, город есть такой Славутич, были из Днепродзержинска, там по-другому он сейчас называется, и многие-многие другие города были еще. Может быть, не такие большие, как я перечислил. Здесь, на этом месте, собралась молодежь, и в течение 4 дней пастор из Южной Кореи, который миссионером в Германии, он проповедовал слово, потом молодежь наша, она собиралась вместе, и они шли, проповедовали Евангелие на набережной, в центре города. Это был очень хороший праздник. В четверг сюда к нам, в Украины. Давайте мы его поприветствуем. Это наш брат. Он приехал в отпуск вашими молитвами. Вот он стоит перед вами. Посмотрите, какой повзрослевший. Вы его помните? Какой? 8 месяцев назад он ушел в армию. И сегодня он получил 10 дней отпуска, и вот он с нами. И я хотел просто, чтобы он несколько слов сказал для нас. Хотите, чтобы он что-то сказал? Да. Приветствую, церковь. Очень приятно, что в этот день я смог приехать к вам. Это для меня очень радостное событие, на самом деле. Хотел засвидетельствовать, на самом деле. В армии на самом деле тяжело, но вашими молитвами намного легче становится. И мне стало легче, и многие узнали о Боге тоже в армии. Я там проповедовал. И вообще хотел сказать, что какие бы трудности у меня тогда там не были, вся беда, которая она проходила мимо, потому что и Бог оберегал, и ваши молитвы меня оберегали. Спасибо вам очень большое за это. Я очень рад. Вот. Спасибо, Слава. Воистину ты воин Иисуса Христа. Да. Итак, друзья мои, давайте мы сейчас поприветствуем пастора, который приехал из Германии, но на самом деле он из Южной Кореи. Давайте приветствуем, он будет говорить нам слово. Также переводчик Дмитрий выйдет, миссионер Чон пусть тоже скажет несколько слов, он представит. Он наш, давно в Украине. Так, микрофон, еще один микрофон. Доску, пожалуйста. 안 돼? 오늘 말씀을 전해 주실 목사님을 좀 소개합니다. Хочу представить пастора, который будет передавать слово. 이름은 홍창호. Его зовут Хон Чанхо. 잠깐만요. 우크라이나 렘넌트 수련회 4일간을 여기서 Он 4 дня проводил конференцию Ремнант. 한국 사람입니다. Он родился в Южной Корее. 3년 전에 독일 디셀도르프 지역에 가서 사역을 했습니다. И 3 года тому назад он был послан в Германию и служил в городе Дюссельдорф. 지금은 이제 SN 지역으로 옮겨서 Сейчас он переехал в СН и там ведет служение. 간지 3년 만에 RTC 건물을 샀습니다. И вот через 3 года своего служения он там купил здание RTC. 그 7억짜리를 2억 5천에 샀으니까 건물을. И он купил за $250 000.
그 원래는 7억짜리인데 Вообще, 티셔츠 доллару. здание стоило $700 тысяч, он купил его за 250 со скидкой. 250 티셔츠 доллар을 купить. 제시하고요. 아주 실력 있고 아주 훌륭하신 선교사님. Очень способный, очень ценный пастор. 이분이 우크라이나 오면 빨리 RUTC 세울 거예요. И если он приедет в Украину, он тоже быстро здесь поставит RTC. 그래서 목사님은 한 군데 교회만 하는 게 아니고 전 유럽을 순회하면서 이렇게 사역을 하십니다. И пастор ведет служение не только в одном городе, но он ездит по всей стране и проводит там служение. 그리고 한국의 다락방 유광수 목사님이 유럽 총책임자로 보내신 분이시. И также от движения горницы пастор Люк Вансу его послал как ответственного, как представителя Организации Европы. 그래서 전 유럽을 순회하면서 이렇게 Поэтому он 복음을 ездит по всей Европе и проповедует Евангелие. 우크라이나가 그동안은 유럽의 집회에 같이 참여를 안 했는데 Вот все это время Украина не участвовала на конференции в Европе. 이제 내년부터는 같이 참여해서 같이 Но со следующего года мы планируем вместе проводить конференцию. 할렐루야. 우크라이나 비자 없어도 유럽을 갈 수 있다 그러네요. И мне сказали, что уже украинцы могут без визы ехать в Европу. 할렐루야. 초청도도 필요 없이 여권만 Без 있으면 간다. пригласительного достаточно иметь только паспорт. 만약 그렇다면은 1년에 매년 봄에 유럽 집회가 있거든요. И каждый год весной есть европейская конференция. 내년은 스위스에서 합니다. И в следующем году будет в Швейцарии конференция. 그 다음에는 이제 프랑스에서 하고, Потом во 그 Франции, 다음은 스페인, 그 потом в 다음에 Испании, 영국, в Англии, 그 다음에는 우크라이나. потом в Украине. 할렐루야. 그래서 전 순회하면서 하는데 이제 어느 교회에서 훈련받은 레멘트 일꾼들이 같이 참여해서 복음운동 해야 될 거예요. И вот ремнанты, которые обучаются в Украине, должны вместе участвовать и вести движение Евангелия. 아멘. 그 뒤에 국기가 있는데 우크라이나 국기를 중심으로 해서 Сзади есть у вас флаги, 전 세계 и 국기가 있는데 Украина в центре и вокруг весь мир. 앞으로 유럽 복음화 센터는 우크라이나가 될 수 있도록 Нужно, чтобы центром евангелизации Европы была Украина. 할렐루야. 얼마든지 가능합니다. Это возможно. 여러분의 뜨거운 열정과 하나님의 은혜가 임하면 가능합니다. Если у вас будет горячее желание и Божья благодать, это возможно будет. 이제 나오실 때 목사님 이제 박수로 Давайте, когда пастор выйдет, поприветствуем его. 할렐루야, 반갑습니다. Рад вас видеть. 저는 한국 사람입니다. Я южнокореец. 그런데 하나님의 특별한 이유가 있어서 Но была особенная причина 지금 독일에서 사역하고 있습니다. у Бога, и поэтому сейчас я веду служение в Германии. 종교 개혁이 일어난 국가지만 Это страна, где была религиозная реформация. 500년이 지난 지금은 많은 복음에 대한 색깔들이 많이 희미해졌습니다. И прошло уже 500 лет, и очень многое, что изменилось, и потеряли Евангелие люди. 그래서 500주년을 기념으로 독일의 제2의 종교 개혁이 일어나도록 기도하고 있습니다. Поэтому я молюсь, чтобы в годовщину 500-летия религиозной реформации в Германии началось второе движение религиозной реформации. 우크라이나 지역도 한동안 이렇게 공산권에 의해서 교회가 없었던 걸로 알고 있습니다. Вот я знаю, что в Украине из-за коммунистического строя одно время уничтожали церкви. 물론 지하 교회 성도들이 많이 기도한 걸로 알고 있습니다. И я знаю, что люди собирались в подвалах, подземельях, и там собирались и молились. 그분들의 많은 기도가 응답이 돼서 하나님이 이제는 교회를 세울 수 있는 나라로 만드신 줄 믿습니다. Я верю, что благодаря их молитве сейчас в Украине много церквей. 그래서 하나님께서 다시 주신 이 기회가 하나님의 축복으로 인도받길 원합니다. И я желаю вам, чтобы вы получали Божье руководство и Божье благословение. 사실 공산화 되어질 때 교회들의 관심이 다른 데 있었습니다. И на самом деле, когда тут появился коммунизм, церкви были заинтересованы в чем-то другом. 그때 많은 교회들이
복음을 전하는 데 관심이 있었던 게 아니고 다른 데 많은 관심이 있었어요. И тогда многие церкви были не заинтересованы не в проповедовании, в Евангелии, а в другом. 목사님의 옷 가운을 어느 정도 길이로 해야 되는지 그걸 가지고 싸웠어요. Они спорили и рассуждали, вот какой длины должна быть одежда священника, одежда пастора. 그리고 이 바늘 위에 천사가 몇 명이나 앉을 수 있는지 그걸 가지고 논쟁했었어요. И там сколько на одной иголке могут поместиться там и стать ангелов. Вот на эту тему они вот спорили все время. 교회가 본질을 잃어버리고 То есть 내용을 таким 잃어버리면 образом церковь упустила суть, упустила содержание. 하나님은 고난을 통해서 깨닫게 하십니다. И Бог дает разумение человеку через страдания. 하지만 이 지역은 그 고난의 시간표가 지나서 이제 하나님께서 기회를 주신 줄 믿습니다. Но я верю, что для этой местности время страдания уже закончилось, и Бог дает новый шанс. 하나님 주신 그 기회의 축복이 이 교회를 통해서 시작되길 축원합니다. И благословляю, чтобы Божье благословение началось через вашу церковь. 이스라엘 나라도 마찬가지였습니다. А также было и с израильским народом. 복음의 중요한 내용을 잃어버릴 때마다 고난이 닥쳐왔어요. Каждый раз, когда израильский народ упускал Евангелие, к нему приходило страдание. 그때마다 언약 잡은 사람을 통해서 하나님은 그들을 회복시켰어요. И всякий раз в такие ситуации Бог восстанавливал через тех, кто держался за завет. 그래서 그들을 통해서 하나님 살아계심을 나타냈습니다. И через таких людей люди узнавали о живом Боге. 그 과정이 고난도 있었고 문제도 있었어요. И в этом процессе были страдания, были и проблемы. 하지만 그 모든 과정을 통해서 하나님 살아계심을 전 세계에 알렸습니다. Но через вот этот процесс все люди узнали о живом Боге. 그들이 애굽에서 해방되어서 광야를 걷고 있었을 때 А когда они освободились из Египта и шли по пустыне, 분명히 6월절 어린 양의 피를 바르고 홍해를 가르는 응답을 받았던 사람들이었어요. эти люди освободились через кровь Агнца и прошли через Черное море. 그런데 그 광야길을 가는 동안 애굽에 있었던 체질을 버리질 못한 거예요. Но по дороге в пустыне они все-таки так и не оставили сущность, которая была у них в Египте. 애굽에서 생활했던 그 삶에 젖어 있었던 거예요. Они были пропитаны египетской жизнью. 그 수준으로는 하나님이 원하시는 일을 할 수 없기 때문에 하나님께서는 계속 문제와 어려움을 줘서 그들을 갱신시켜 나갔어요. И с этим уровнем они не могли делать Божье дело, поэтому Бог через проблемы и трудности реформировал их жизнь. 마찬가지로 하나님께서는 이 우크라이나 복음화를 위해서 여러분들을 부르셨습니다. Также и в нашем отношении Бог призвал нас ради евангелизации Украины. 그런데 우크라이나의 복음화보다는 내 문제에 많이 빠져 있을 수도 있어요. Но часто бывает такое, что мы впадаем в свои проблемы, нежели думая о всемирной евангелизации. 그리고 우크라이나 복음화보다는 우리가 어떻게 할 수 있을까라는 생각에 잡혀 있을 수도 있습니다. И вместо того, чтобы думать о евангелизации Украины, мы думаем о себе, что делать. 제가 독일에 가서 복음을 전했어요. Когда я был в Германии, я проповедовал Евангелие. 독일 사람이 저에게 얘기했습니다. И вот жители Германии мне говорили, 우리 독일 복음화 너무 어려워요. евангелизация Германии очень трудная. 독일 사람이 독일 사람에게 복음 전하는 것 더 어렵습니다. И когда германцы несут Евангелие германцам, это тоже тяжело. 오히려 목사님 같은 분이 외국 사람이 와서 복음을 전하면 독일 사람들이 듣는다는 И 거예요. германцы прислушиваются, когда приезжают из-за границы. Вот такие люди, как вы, пастор, вот они слушают ваши слова. 그래서 외국 사람들이 와서 우리 독일을 복음화해야 된다는 거예요. И он говорит, поэтому должны приезжать иностранцы, чтобы евангелизировать Германию. 그래서 제가 질문을 했습니다. И я спросил ему, 그게 его, 당신의 생각입니까? 하나님의 생각입니까? я его спросил, это твои мысли или это мысли Бога? 하나님은 어떻게 하기를 원하십니까? Как Бог хочет поступить? 하나님은 당신을 통해서 이 일을 하기를 원하십니다. Бог хочет сделать это дело через тебя. 그래서 하나님은 당신을 불렀어요. Поэтому Бог тебя призвал. 그런데 왜 당신은 당신의 생각으로 안 된다고 합니까? Но почему ты считаешь и думаешь так, что не получится? 이스라엘 사람들과 똑같은 모습이에요. Ты в таком же положении, что и израильский народ. 우리는 할 수 없지만 나를 부르신 하나님께서는 하실 수 있습니다. Мы не можем, но Бог, который призывает нас, может. 지금의 우리의 상황으로는 할 수 없으니까 하나님 자꾸 문제와 갈등을 통해서 우리를 성장시켜 나가시는 거예요. Хотя сейчас в нашем положении мы этого не можем делать, но Бог взращивает, поднимает нас на ступень выше через обстоятельства, через трудности. 제가 처음에 독일에 갔어요. Когда я в первый раз попал в Германию, 그래서 이 독일에 전도운동이 일어나야 된다고 얘기했어요. я стал говорить, вот в Германии должно подняться движение проповедования.
그리고 제가 독일 선교를 위한 그림을 그렸어요. У меня была картина евангелизации Германии. 독일의 동서남북 중앙을 중심으로 내가 사역하겠다. Я стал объяснять людям, что я буду вести служение на севере, на юге, западе, на востоке и в центре Германии. 그 사역 속에 하나님이 함께 하시는 것을 보게 될 것이다. И вы увидите, что в этом служении пребывает вместе Бог. 많은 사람들이 안 믿었어요. И многие люди не верили в это. 목사님 저렇게 하다가 지치시겠지. Они стали думать, вот, пастор, если вы будете так служить, вы устанете. 처음에 왔으니까 의욕이 넘쳐서 그렇겠지. А так как вы только недавно приехали, поэтому у вас есть вот такое вдохновление. 본인들은 오래 있어도 변화가 없었기 때문에 안 된다는 걸 확실하게 알았어요. Но они имели абсолютную уверенность, потому что они долгое время жили в Германии, и они видели, что ничего не получается. 하지만 저는 그렇게 오지 않았습니다. Но я не пришел с такими мыслями. 독일 복음화는 제 계획이 아니고 하나님의 계획이세요. Евангелизация Германии – это не мой план, а это план Бога. 그 하나님의 계획 속으로 내가 들어가면 하나님은 하실 거라는 걸 확신했어요. И я обрел уверенность, что если я войду в план Бога, то я буду совершать это. 그래서 그 언약을 붙잡고 기도하기 시작했어요. Поэтому я ухватился за завет и стал молиться. 그래서 그 하나님께서 열어주시는 응답을 따라서 사역을 시작했습니다. Я начал вести служение, следуя за ответами от Бога. 그런데 하나님께서는 3년 만에 독일을 훈련시킬 수 있는 센터를 허락하셨어요. И через 3 года Бог отдал центр, помещение для обучения учеников. 그리고 거기에 참여하는 사람들을 축복하시기 시작했어요. И Бог начал благословлять всех, кто участвовал в этом деле. 왜냐하면 거기에 하나님이 원하시는 일을 해야 되니까 거기에 참여한 성도님들을 축복하기 시작했어요. Потому что они должны были выполнять то, что угодно Богу, и Бог стал их благословлять. 처음에 함께 시작했던 중직자분이 계셨어요. Был один лидер церкви, который начинал вместе со мной служение. 그분도 잘 믿진 않았지만 목사님이 하신다니까 그냥 따라왔어요. У него не была хорошая вера, он просто следовал за тем, что я говорил. 그런데 하나님이 그분 사업을 축복하시기 И 시작했어요. Бог начал благословлять его бизнес. 사업이 5배나 성장했어요. Его бизнес расширился в 5 раз. 그만큼 하나님께서는 하나님의 일을 위해서 축복하십니다. То есть настолько Бог благословляет человека ради своего дела. 그런데 우리는 우리의 생각과 마음에 붙잡혀 있을 때가 너무나 많아요. Но очень часто бывает, что мы связываем себя своими мыслями, своими желаниями. 기도해도 응답이 없다라는 생각에 많이 잡힙니다. Часто мы связываем себя с такими мыслями, что вот молишься и нет ответа. 기도할 때 눈에 보이지 않지만 하나님이 하시는 것을 볼 수 있어야 돼요. Но когда вы молитесь, вы должны увидеть, хотя это не видно нашим обычным взглядом, но вы духовно должны увидеть, что делает Бог. 저도 어렸을 때 신앙했을 때 하나님께 기도했어요. Когда я был маленьким, я вел жизнь веры, я молился Богу. 하나님 앞에 말씀 붙잡고 기도하고 울며 기도했어요. Я держался за Слово Богу, я со слезами молился Богу. 근데 아무런 변화가 안 일어났어요. Но не происходило никаких изменений. 우리 집에는 아무런 응답도 없었어요. И у нас дома не было никаких ответов. 그런데 20년이 지난 지금 돌아보니까 다 응답돼 있어요. Но прошло 20 лет, и сейчас я вижу, как Бог мне отвечает. 우리 하나님께서는 우리의 기도를 듣고 계세요. Бог слышит нашу молитву. 가장 좋은 시간표 속에 응답하고 계세요. И Бог дает ответ в самое лучшее время. 그런데 우리가 너무 조급한 것 같아요. Но просто мы очень торопимся. 그래서 이제는 우리 하나님 살아계심을 믿고 하나님이 원하시는 자리에 있으면 하나님께서 하시는 것을 보게 될 줄 Но 믿습니다. я верю, что если мы будем на месте угодном Богу, то Бог нам откроет глаза и будет действовать. 오늘 말씀을 나누길 원합니다. И сегодня я хочу с вами поделиться словом. 이사야서 60장 1절로 3절 말씀입니다. Исайя 60 глава с 1 по 3 стих. 이 말씀을 주실 때 이스라엘 백성들은 포로에 붙잡혀 있을 때입니다. Это слово Господь дал, когда Израиль находился в плену, 아무런 가능성이 없는 상태였어요. когда не было никакой надежды. 그 상태에 하나님께서 주신 말씀입니다. И вот, находясь в таком состоянии, Бог израильскому народу дает слово. 1절로 3절 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем с 1 по 3 стих. 일어나라 Восстань, светись, 빛을 발하라. Иерусалим, ибо пришел свет твой, и слава Господня взошла над тобой, ибо вот тьма покроет землю, и мрак народу, а над тобою воссияет Господь, и слава Его явится над тобою, и придут народы к свету твоему, и цари к восходящему над тобою сиянию. 내 광명으로 나오리라. 아멘. 오늘 제목은 일어나 빛을 발하라입니다. Тема сегодняшней проповеди «Восстань, светись».
하나님께서는 아무것도 할 수 없는 이스라엘 백성들에게 일어나라고 얘기하셨어요. А Бог говорит Израилю, который ничего не мог сделать, Он говорит, восстань, светись. 세상은 캄캄함에 많은 사람들이 어둠에 붙잡혀 있다라고 성경은 얘기하고 있습니다. Библия говорит, что тьма покрыла землю, и многие народы находятся во мраке. 오늘 날씨가 참 좋아요. Сегодня очень хорошая погода. 그런데 하나님께서는 세상이 어둡다라고 얘기해요. Но Бог говорит, что мир находится во тьме. 우리가 얘기하는 이런 육신적인 걸 얘기하는 게 아닙니다. Мы здесь говорим не о физической тьме. 눈에 보이지 않게 우리 한 사람 한 사람을 붙잡고 있는 어둠들이 있어요. Есть силы тьмы, которые невидимым образом захватили каждого человека. 우리가 하나님 앞에 나가지 못하도록 우리를 붙잡는 것들이 있어요. И они держат о нас, чтобы мы не могли прийти к Богу. 우리의 삶의 과거가 나를 붙잡기도 해요. Например, мое прошлое держит меня. 오늘의 나의 현실이 나를 붙잡기도 해요. Или же сегодняшняя моя реальность держит меня. 하나님을 믿고 기도하지만 실제 나의 마음속 깊은 곳에서는 불신앙이 자리하고 있을 때가 많아요. Очень часто бывает, что я верю в Бога, я молюсь, а внутри меня неверие. 실제 눈에 보이지 않는 이 흑암의 역사를 우리는 볼 수 있어야 됩니다. Мы должны уметь видеть силы тьмы, невидимые силы тьмы. 이 눈에 보이지 않는 흑암의 역사는 믿는 사람을 속입니다. И невидимые силы тьмы обманывают верующих людей. 어찌 보면 불신자는 아예 그 가운데 있으니까 별로 안 건드려도 돼요. Неверующие люди полностью охвачены этой тьмой, поэтому он может и не действовать в них. 왜냐하면 믿지 않는 사람들은 멸망 가운데 있으니까 그렇게 하다가 죽으면 되니까. Неверующие люди уже находятся в погибели, поэтому они могут продолжать жить так и умрут. 믿는 자를 많이 건드려요. Но сатана часто атакует верующих людей. 그때 우리는 착각하게 됩니다. И вот тогда к нам может прийти заблуждение. 오히려 안 믿는 사람이 더 우리보다 더 잘 사는 것 같고 믿는 우리가 더 고난이 많은 것처럼 생각해요. И мы можем подумать, что неверующие люди без Бога живут лучше, чем мы верующие. 그게 아니고 하나님께서 함께 하시기 때문에 사단이 그걸 알고 공격하는 거예요. Но это неправильные мысли. С нами пребывает Бог, поэтому сатана это знает, и он начинает нас атаковать. 이걸 알아야 신앙생활을 바로 할 수 있습니다. Если вы это знаете, вы можете вести правильную жизнь веры. 하지만 이걸 알면 우리는 속지 않아요. И если мы это знаем, мы не обманываемся. 오히려 문제가 올수록 하나님의 은혜 속으로 들어가게 돼요. Но наоборот, когда к нам приходит проблема, мы еще больше погружаемся в Божью благодать. 창세기 3장 사건을 통해서 사단은 하나님으로부터 우리가 멀어지길 원했어요. И через Бытие 3 главу сатана хотел отдалить нас от Бога. 하나님으로부터 멀어지면 사단이 장악할 수 있으니까. А если человек отдаляется от Бога, его сразу захватывает сатана. 하나님 앞에 가까이 가면 건드릴 수 없어요. А если человек приближается к Богу, то сатана ничего не может сделать. 그렇다고 한다면 내게 문제와 어려움이 있으면 우리는 어디로 가야 됩니까? И поэтому, когда у нас есть проблемы и трудности, куда мы должны идти? 세상에서 답을 찾는 게 아니고 그리스도 안에서 답을 찾아요. Мы должны искать ответ не в мире, а искать ответ во Христе. 그게 사단을 이길 수 있는 비밀입니다. Это тайна, чтобы победить сатану. 사단은 머리가 좋지 않아요. Сатана глупый. 믿는 자를 건드리면 믿는 자가 포기할 줄 알아요. Он думает, что если начнет атаковать верующих людей, то верующие сдадутся. 진짜 하나님을 믿는 사람은 문제가 오면 올수록 더 그리스도 앞에 다가가게 돼요. Но истинно верующий человек, чем больше он сталкивается с проблемами, тем ближе он становится ко Христу. 그때 실제 살아계신 하나님을 체험하게 되어집니다. И тогда он испытывает реального живого Бога. 이스라엘 백성들이 애굽에 노예되었었어요. Израильский народ был рабом Египта. 그가 6월절 어린 양의 피를 바르고 해방되었어요. Когда они помазали кровью пасхального агнца, получили освобождение. 그리고 그들은 가나안을 향해 인도받았어요. И они получали руководство в сторону Ханаана. 그 과정에 많은 사건들이 있었어요. И на пути у них было много событий. 그 사건과 문제는 오히려 애굽에 있었던 체질을 바꾸는 하나님의 방법이었어요. И вот эти происшествия и проблемы, это были Божьи методы для того, чтобы изменить их египетскую жизнь. 그래서 하나님께서 새 절기를 회복하게 하시고 И поэтому Бог позволил им восстановить 3 праздника. 성막을 회복하게 하셔요. И позволил восстановить скинию. 다시 얘기해서 우리가 하나님의 자녀가 되고 나서 회복해야 될 건 이 예배에 대한 참된 회복이에요. Что мы должны восстановить после того, как мы стали чадами Божьими? Мы должны восстановить истинное богослужение. 그래서 예수님을 믿기 전에 있었던 내 삶의 체질이 이제는 하나님의 사람으로 바뀌어가야 돼요. И наша древняя сущность должна измениться ради Божьего Царства. 그리고 우리가 가야 될 방향은
예수님이 오실 가나안 땅이었어요. И также наше направление – это ханаанская земля, куда должен прийти Иисус. 세상에서 구원받은 우리의 모습도 세계 복음화를 위해서 나가는 거예요. Мы получили спасение от этого мира, и наше направление – это всемирная евангелизация. 우리가 그냥 살아가는 것이 아니고 세계 복음화를 위해서 살아가는 거예요. Мы живем не просто так, а ради всемирной евангелизации. 내게 일어나는 모든 문제와 갈등은 세계 복음화를 위해서 나를 갱신시켜 나가는 거예요. И все проблемы и конфликты – это возможность обновить себя ради всемирной евангелизации. 지금 여러분의 수준으로 세계 복음화할 수 있겠습니까? Можете ли вы сейчас с помощью своего уровня евангелизировать мир? 처음에 예수님을 믿고 제 수준으로 봤을 때는 도저히 세계 복음화할 수 있는 그릇이 아니었어요. Когда я впервые уверовал в Иисуса, я посмотрел на себя, и я понимал, что я вот с таким состоянием не могу евангелизировать мир. 그런데 하나님께서 계속 문제와 갈등을 통해서 그 그릇을 넓혀갔어요. Но Бог через проблемы, через конфликты постоянно расширял мой сосуд. 그래서 인생에 오직 그리스도로 답이 날 때까지 До тех пор, пока не будет жизненный ответ, только Христос. 내 삶의 방향이 하나님의 나라를 위해 살도록 할 때까지. До тех пор, пока мое направление жизни не будет Божье Царство. 그러면서 세상의 힘이 아닌 하나님의 힘으로 인도받기를 원하셨어요. И Бог хотел, чтобы я не на человеческие мирские силы уповал, а на Божью силу уповал. 그래서 결국 하나님은 우리를 세계 복음화로 이끌어 가세요. И Бог делает так и ведет нас в сторону всемирной евангелизации, Деяния 1 глава. 근데 이 과정 속에서 실패한 사람들이 참 많았어요. И очень часто на пути этом многие люди терпят поражение. 우리는 실패하지 않고 승리하는 자리에 서시기 바랍니다. Но мы же не должны терпеть поражение, а все время побеждать. 우리 성경을 한 구절 더 찾기를 원합니다. Давайте еще откроем одно место из Писания. 고린도전서 10장 1 Коринфянам 10 глава. 1절로 13절입니다. С 1 по 13 стих. 한 절씩 나눠서 읽겠습니다. Будем читать через стих. 형제들아 나는 너희가 알지 못하기를 원하지 아니하노니 우리 조상들이 다 구름 아래 있고 바다 가운데로 지나며 2 стих. «И все крестились в Моисее, в облаке и в море». 이게 출애굽하는 상황입니다. Тут описывается исход. 다 같은 신령한 음식을 먹으며 «И все пили одно и то же духовное питье, ибо пили из духовного последующего камня, камень же был Христос». 그때 역시 그리스도로 구원받은 거죠. И тогда также люди получали спасение через Христа. 그러나 그들의 다수를 하나님이 기뻐하지 아니하셨으므로 그들이 광야에서 멸망을 받았느니라. А это были образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. 그들 가운데 어떤 사람들과 같이 너희는 우상 숭배하는 자가 되지 말라. 기록된 바 백성이 앉아서 먹고 마시며 일어나서 뛰논다 함과 같으니라. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 000. 그들 가운데 어떤 사람들이 주를 시험하다가 뱀에게 멸망하였나니 우리는 그들과 같이 시험하지 말자. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. 그들에게 일어난 이런 일은 본보기가 되고 또한 말세를 만난 우리를 깨우치기 위하여 기록되었느니라. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. 같이 읽겠습니다. И 13 стих вместе. Вас 사람이 постигло 감당할 искушение, 시험밖에는 не 너희가 иное, 당한 как 것이 человеческое, 없나니 и 오직 верен Бог, 하나님은 который не 미루사 너희가 попустит 감당하지 вам быть 못할 시험당함을 искушаемым 허락지 сверх сил, 아니하시고 но при 시험 искушении 당할 даст 쯤에 и 또한 облегчение 피할 так, 길을 내사 чтобы вы 너희를 могли 능히 перенести. 감당하게 하시느니라. 아멘. 이스라엘 백성들이 구원의 축복을 받고 인도받는데 이 하나님의 계획을 놓칠 때마다 자꾸 원망하고 불평하는 거예요. Израильский народ получил спасение, получал руководство, но когда он упускал завет, его ждали вот такие страдания. 그리고 하나님이 원하지 않는 길로 자꾸 가는 거예요. И они все время шли по пути, который был неугоден для Бога. 오늘 이 예배 참여하신 분들은 광야의 이스라엘 백성과 같이 되지 마시고 세계 복음화의 축복을 누리시기 바랍니다. Поэтому я желаю вам всем участвующим на этом богослужении не быть такими же, как израильский народ, который роптал в пустыне, а чтобы вы следовали за всемирной евангелизацией. 성경에 우리에게 오는 모든 문제는 뭐라고 했습니까? Библия говорит, что все проблемы, которые к нам приходят, 감당할 수 있는 시험이라고 되어 있어요. это искушения, которые мы можем перенести. 우리가 감당치 못하면 하나님은 피할 길을 주신다고 되어 있어요. Если мы не можем это перенести, написано, что Бог даст нам путь избежать это. 그렇기 때문에 문제가 오면 원망하거나 불평하지 말고 하나님의 계획을 보셔야 돼요. Поэтому, когда приходят проблемы и трудности, не нужно роптать, проявлять недовольство, а нужно увидеть в этом Божий план. 살아계신 하나님께서 나와 내 문제를 알고 계신다. Живой Бог знает меня и мои проблемы.
하나님은 이 문제를 막으실 수도 있고 안 주실 수도 있는데 내게 허락하신 거다. Бог может остановить это, Бог может не дать мне эту проблему, но Он допускает, чтобы у меня появилась она. 그렇다면 하나님께서는 이 문제를 통해서 나를 세우시길 원하신다. И поэтому Бог через эту проблему хочет поставить меня на ноги. 내가 더욱더 그리스도 앞에 나가기를 원하신다. Он хочет, чтобы я еще больше приходил ко Христу. 그러면서 하나님께서 나를 축복의 자리에 세우신다. И Бог оставит меня на место благословения. 그렇게 인도받을 때 하나님의 음성을 들을 수 있어요. И если вы будете вот таким образом получать руководство Бога, вы сможете услышать Его голос. 그런 마음으로 예배를 참여하면 주의 종을 통해서 주시는 하나님의 음성을 듣게 돼요. Когда вы с таким сердцем приходите на богослужение, вы слышите голос Бога, который говорится через пастора, 왜냐하면 하나님이 살아계시니까요. потому что Бог живой. 그리고 하나님께서는 예배를 통해서 말씀을 주십니다. И Бог через богослужение дает слово. 오늘 우리는 예배를 참여했어요. Сегодня мы присутствуем на богослужении. 예배의 모든 순서는 다 하나님의 영광을 위해 다 정해져 있습니다. И весь распорядок богослужения определен ради славы Бога. 찬양도 하나님 앞에 드리는 거예요. И прославление тоже возносится Богу. 헌금도 하나님 앞에 신앙 고백으로 드리는 거예요. И пожертвование делается перед Богом, как исповедание моей веры. 우리가 교회에서 하는 모든 봉사도 하나님의 영광을 위해서 하는 И 거예요. всякое служение, которое мы ведем в церкви, мы проводим ради славы Бога. 하지만 예배의 순서 가운데서 말씀을 받는 시간이 있어요. И также в регламенте богослужения есть время, когда мы принимаем Слово. 그것만큼 우리가 받아서 가야 되는 거예요. Вот это то, что мы должны принять. Слово. 일주일 동안 우리의 인생을 아시는 하나님께서 우리에게 말씀을 주세요. Бог знает, что произойдет в следующей неделе, поэтому Он заранее дает на воскресенье Слово. 성경에 기록된 말씀 가운데서 여호와의 말씀이 임하셨다라는 표현들이 참 많아요. И в Библии очень часто описывается вот так, что сошло Слово Бога. 하나님은 그 말씀을 주시고 그 말씀을 성취해 가십니다. То есть Бог дает Слово, и Он его исполняет. 오늘 일어나 빛을 발하는 이 축복이 여러분 삶에 임하시길 바랍니다. И поэтому я желаю вам, чтобы в вашей жизни было такое благословение: «Восстань, светись». 그러기 위해서 우리가 먼저 버릴 것이 있어요. И нам нужно отбросить некоторые вещи. 우리가 하나님의 자녀가 되었지만 애굽 시절에 가지고 있었던 그 체질이 남아 있거든요. Мы стали чадами Божьими, но осталась сущность, которая появилась у нас, когда мы были еще в Египте. 우리가 하나님의 영광의 축복을 누리기 전에 먼저 체험했던 것들이 있거든요. Есть то, что мы испытали до того, как мы насладились благословением и славой Господней. 그걸 하나님은 바꾸기를 원하세요. И Бог хочет это поменять. 그래서 진짜 하나님의 영광 가운데 임하기를 원하세요. И Он хочет, чтобы мы пребывали в истинной славе Бога. 우리도 모르게 영적인 것보다 육신적인 것을 먼저 구할 때가 많아요. А очень часто бывает, что мы просим не духовное, а материальное. 성경은 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 더하신다고 했어요. В Библии написано: прежде ищите Царство Божие, правда Его, и это все приложится вам. 그리고 육신적인 걸 구하는 건 이방인들이 구하는 거라고 얘기했어요. И Господь говорит, что о всем физическом просят язычники. 어쩌면 우리의 기도가 거기에 머물러 있을 수도 있어요. Может быть такое, что наша молитва тоже основана на этом. 이걸 먼저 우리는 내려놓는 겁니다. И в первую очередь мы должны отбросить вот такую молитву. 왜냐하면 육신적인 것 이전에 하나님의 더 큰 은혜가 있기 때문에요. Потому что для нас существует не только физическое, а есть благодать Бога, которая больше физического. 그러면서 내 중심을 바꾸는 거예요. И нужно поменять свое внимание. 그전에는 내게 이익된 걸 위해 살았어요. Раньше я жил и видел во всем пользу для себя. 그러면서 나를 위해서 살았어요. Жил ради своей выгоды и жил ради себя. 이제는 하나님의 중심으로 바꾸기를 원하십니다. Но теперь Бог хочет, чтобы наш ориентир был сосредоточен на Нем. 그러면서 물질이면 된다라는 생각이 우리도 모르게 들어와 있어요. И мы сами не замечаем того, как в нашем мышлении есть такое, что если будет материальное, то все получится. 하나님께서 하시면 된다는 것보다는 물질이 있으면 된다라는 마음이 더 와닿을 때가 많아요. И вот очень часто у нас такие мысли: достаточно материальных благ и все получится, нет таких мыслей, что Бог и все получится. 성경은 말하고 있어요. Библия говорит:
은도 내 것이고 금도 내 것이다라고 얘기해요. Господь говорит, серебро мое и золото мое. 그것이 하나님 손에 있는 겁니다. Это в руках Бога. 그걸 하나님은 바꾸길 원하시고 И Бог хочет поменять наше мышление. 우리도 모르게 우리도 성공을 위해서 신앙생활을 하고 있을런지도 몰라요. Очень часто бывает, что верующие ведут жизнь веры ради своего успеха. 우리의 성공은 세계 복음화를 위한 삶입니다. Но наш успех нужен нам для всемирной евангелизации. 내 삶을 통해 하나님 살아계심이 증거되는 것이 참된 성공이에요. Истинный успех, когда через мою жизнь свидетельствуется о живом Боге. 그 축복의 은혜 속에 들어가시기 바랍니다. И я желаю вам войти в такую благодать и такое благословение. 그러면서 성경은 어둠이 땅을 덮고 있다고 그랬어요. И Библия говорит нам, что тьма покрывает землю 그리고 캄캄함이 만민을 가리웠다고 됐어요. и мрак народы. 우리의 눈과 귀를 가리우고 있는 거예요. Закрывает наш слух, наше зрение. 예배에 대한 영적인 가치를 모르면 이 예배하는 시간이 버리는 시간이라고 생각될 수도 있어요. Когда человек не понимает ценность богослужения, он считает, что вот это время богослужения он проводит впустую. 하지만 하나님을 살아계심을 믿는 사람에게는 최고의 시간이에요. Но для верующих, что Бог живой, это время богослужения самое лучшее время. 내가 오늘 이 시간 예배할 때 하나님은 내 사업과 내 관계되어 있는 모든 현장에 역사하시는 시간이에요. Потому что когда я присутствую на богослужении, Бог действует на всех моих местах действия, на местах моей работы, на местах бизнеса. 한국에서 어떤 집사님이 이런 고백을 했어요. Один диакон из Кореи исповедовался. 자기가 예수님을 믿기 전에 이런 이야기를 했어요. И вот она рассказывает, что до веры в Иисуса, что с ней произошло. 자기가 제일 싫어하는 사람들이 크리스찬이라고 그랬어요. И вот она говорит, что больше всего она не любила христиан. 왜냐니까 자기는 사업을 바쁘게 열심히 뛰는데 크리스찬들은 맨날 주일날 쉬고 노래하고 서로 즐기고 그런다는 거예요. Потому что она все время прилагала старания в своем бизнесе, а христиане в этот момент, в воскресный день, они прославляют, поют и веселятся. 그래서 크리스찬들은 맨날 먹고 놀고 노래나 부르는 사람들인 줄 알았대요. Поэтому она воспринимала христиан как людей, которые все время поют, едят и гуляют. 자기는 열심히 인생을 사는데 크리스찬들은 맨날 주일날 모여서 재밌게 웃고 떠들고 그렇게 산다는 거예요. Она усердно живет и работает, а христиане по воскресеньям собираются, так шумят, поют и едят. 그래서 자기는 예수님 믿지 않고 열심히 돈을 번다는 И 거예요. вот поэтому она не верила в Иисуса и усердно работала. 근데 어느 날 한국에 IMF가 찾아왔어요. Но однажды, когда в Корее появился кризис, 자기가 실력이 못해서 사업이 망한 게 아니었어요. и она потерпела крах в своем бизнесе не потому, что у нее не хватало силы. 갑자기 IMF가 오니까 잘 되던 사업도 문제가 온 거예요. Неожиданно случился кризис, и вот этот бизнес, который приносил хорошую прибыль, он разрушился. 자기의 실력과 없이 자기의 노력과 상관없이 사업이 완전 То 망해버렸어요. есть независимо от ее усилий и способностей, бизнес разрушился. 그리고 그가 교회에 나왔어요. Потом она стала ходить в церковь 그러면서 이제 예수님을 만나게 된 и 거예요. встретилась с Иисусом. 그때 한 고백입니다. И вот тогда она говорит: 나는 내 인생을 열심히 살면 되는 줄 알았다. я думал, что нужно быть усердным и получится. 밤낮 열심으로 하면 내 사업이 축복되는 줄 알았다. Если буду работать днем и ночью, я получу благословение. 그리고 교회에 나와서 성도들이 그냥 노래하고 놀고 그러는 줄 알았다. Я думала, что просто прихожане приходят в церковь, они гуляют, поют. 그런데 내가 예수님을 믿고 나니까 Но после того, как я уверовал в Иисуса, 예배하고 찬양하는 이 시간에 하나님이 내 사업을 보호하고 있다는 걸 알게 됐다. я поняла, что когда я прославляю, когда я сижу на богослужении, в этот момент Бог защищает мой бизнес. 영적으로 볼 때는 이것이 아무것도 아닌 것처럼 보이지만 하나님이 함께 하시는 시간이에요. Кажется, что это ничто, но на самом деле во время богослужения Бог пребывает вместе. 실제 성령께서 우리와 함께 하시면 그 어느 누구도 우리를 해할 자가 없습니다. И когда Дух Святой в реальности пребывает с нами, то никто ничего не сможет нам сделать. 그 축복이 우리의 여기에 참여한 모든 분들 속에 임하시기 바랍니다. Я желаю вам, чтобы это благословение сошло на каждого из вас. 그 다음에 우리가 누릴 것이 있습니다. И также есть то, чем мы должны наслаждаться. 이제는 하나님의 영광이 우리와 함께 하신다고 하셨어요. Господь обещает, что слава Его пребудет с нами. 이제는 하나님의 영광 속에 우리가 들어가면 되는 거예요. И мы входим в Божью славу. 그래서 예수가 그리스도됨을 아는 자에게 주시는 축복을 누리면 됩니다. И нужно наслаждаться благословениями, которые приходят к верующему человеку. 하나님은 우리를 반석과 같이 축복하신다고 그랬어요. Бог благословляет и делает из нас камень. 그리고 우리에게 음부의 권세가 이기지 못하는 축복을 И 주셨어요. Он говорит, что врата ада не одолеют нас.
그리고 우리에게 천국 열쇠를 우리에게 주셨습니다. И Он дает нам ключи Небесного Царства. 우리가 가지고 있는 이 축복을 마음껏 누리시기 바랍니다. Поэтому наслаждайтесь сколько угодно вот этими благословениями. 그리고 하나님께서 우리를 세상의 빛으로 부르셨어요. И Бог призвал нас быть светом этого мира. 우리가 빛을 비출 때 이 어둠에 있는 사람들이 빛을 보고 오게 돼 있습니다. Когда мы светим светом, тогда люди во тьме видят его и приходят. 빛을 비추고 싶은데 내가 가진 게 없는데요. Вы можете сказать, я хочу светить светом, но у меня ничего нет. 빛을 비추고 싶은데 나는 너무 많은 문제 가운데 있는데요. Я хочу светить светом, но у меня много проблем. 빛을 비추고 싶은데 나는 아무런 능력이 없는데요. Я хочу светить, но у меня нет силы. 그게 바로 속고 있는 거예요. Но это обман. 그 노예되어 있던, 그 포로되어 있던 이스라엘 백성들에게 일어나라 빛을 발하라고 얘기했습니다. Посмотрите, Господь народу в плену говорит, восстань, светись. 문제가 해결되어지지 않는 그 상태에서 일어나라고 하신 거예요. То есть, когда проблемы их еще не решены, Господь говорит, восстань, светись. 그 무능력한 가운데서 하나님이 일어나라고 하신 거예요. То есть, находясь в бессилии, Господь обращается к ним и говорит, восстаньте и светитесь. 이 사실을 믿고 일어난 자는 하나님의 축복을 누렸어요. И кто верил в этот факт и поднялся, тот получил Божье благословение. 이제 내 인생의 문제에 붙잡히지 마시고 일어나시기 바랍니다. Вот поэтому не нужно связывать себя с жизненными проблемами, а нужно восстать. 일어나서 내 안에 거하시는 예수 그리스도를 나타내시기 바랍니다. Восстать и проявить Иисуса Христа, который внутри меня. 그 언약 속으로 들어갈 때 내 인생을 덮고 있는 어둠이 떠나가요. И когда я вхожу в этот завет, тогда тьма отходит от меня. 물론 이 어둠은 눈에 보이지 않습니다. Конечно, тьма невидима нашим взглядом. 하지만 영적인 사실은 믿을 때 행해지는 거예요. Но духовные вещи совершаются, когда мы верим в них. 그래서 우리가 행할 것이 있습니다. И есть то, что мы должны сделать. 일어나 빛을 발하는 겁니다. Мы должны восстать и светить. 그러면 하나님께서 축복하신다고 И 약속하셨어요. Бог обещал дать благословение. 이사야서 60장 3절을 보겠습니다. Исайя 60 глава 3 стих. 나라들은 내 빛으로 왕들은 비추는 내 광명으로 나온다고 돼 있어요. Написано, что придут народы к свету Твоему и цари к восходящему над Тобой сиянию. 4절에 보니까 내 아들들은 먼 곳에서 오겠고 내 딸들은 안기어 온다고 되어 있어요. В 4 стихе написано, что сыновья Твои издалека идут и дочерей Твоих на руках несут. 그리고 5절로 19절까지 보니까 하나님께서 함께 하시는 축복의 응답을 약속하셨어요. И с 5 по 19 стихи описывает нам, вот, как Бог благословляет. 하나님께서 일어나면 이 축복을 주신다고 하신 거예요. Бог говорит, если вы восстанете, будете светить, Он даст это благословение. 이 축복을 사단도 알고 있는 거예요. А об этом благословении знает и сатана. 우리 인생을 멸망 가운데 이끄는 그 사단이 이 사실을 알고 있는 거예요. Сатана, который пытается увести нашу жизнь в сторону погибели, знает об этом. 그러니까 자꾸 우리에게 핑계를 대게 하는 거예요. И он все время дает нам оправдание. 우리에게 자꾸 이런저런 문제 속에 있게 하는 거예요. Он все время делает так, чтобы мы пребывали в тех или в иных проблемах. 우리가 오늘 지금 나와 함께 하시는 예수 그리스도의 이름으로 믿음으로 일어서면 하나님은 함께 하신다고 했어요. Но если мы станем, противостоим это верою в Иисуса Христа, то Бог обещает быть вместе. 제가 한국에 가서 있을 때 치유 사역을 많이 했어요. Когда я был в Корее, и я там служил, я вел служение исцеления. 치유 사역을 하다 보면 제일 문제가 뭐냐면 생각이 다 병들어 있어요. Когда сам ведешь служение исцеления, то видишь, что самая большая проблема у человека, что у него мышление больное. 몸이 아픈 것도 문제지만 생각에서 이미 져버린 거예요. Конечно, проблема, когда человек на физическом уровне болеет, но самая большая проблема, когда у него мысли больные, это говорит о том, что он уже проиграл. 생각 속에 이미 안 된다는 걸로 다 붙잡혀 있는 То 거예요. есть он уже связан вот этим мышлением, не получится. 몸은 불편해도 생각은 밝게 할 수 있잖아요. Да, могут быть какие-то физические неудобства, но мысли должны быть всегда ясными. 우리의 삶이 어려워도 소망은 가질 수 있잖아요. Даже если у нас трудно в нашей жизни, надежда должна быть всегда. 그런데 대부분 사람들이 생각 자체가 무너져 있어요. Но у большинства людей мысли разрушены. 이미 생각 자체가 불신앙 가운데 있는 거예요. И их мысли уже находятся в неверии. 생각 자체가 이미 불가능하다고 돼 있는 거예요. И у них такое мышление, что невозможно. 우리의 생각부터 바꾸시기 바랍니다. Поэтому нужно в первую очередь поменять свое мышление. 우리는 예수 그리스도를 통해 하나님의 자녀가 되었고 Мы стали чадами Бога через Иисуса Христа. 이제는 세계 복음화를 위해 간다. И идем ради всемирной евангелизации. 내게 일어나는 모든 문제와 갈등은
세계 복음화를 위해서 하나님 내게 주신 축복이다. И все проблемы и конфликты, которые есть у меня, это благословение Божье ради всемирной евангелизации. 오늘의 문제는 잠시일 뿐이다. Сегодняшние проблемы временные. 내 인생의 미래는 하나님이 함께 하신다. И будущее мое таково, что Бог пребудет со мною. 이 하나님의 축복 속으로 들어가는 믿음의 증인 되시기 바랍니다. И если вы войдете в это благословение, вы будете свидетелями своей веры. 더 이상 우크라이나가 이제 다른데 선교를 받는 나라가 아니고 선교를 하는 나라의 축복 누리시기 바랍니다. И надо, чтобы Украина настолько получила благословение, чтобы не принимала миссионеров, а сама послала миссионеров. 현실은 어렵지만 생각은 도전할 수 있어요. В реальности вам может быть трудно, но в своих мыслях вы можете сделать такой вызов. 우리의 상황은 어렵지만 믿음으로 도전할 수 있어요. Наши обстоятельства могут быть трудными, но надо сделать вызов верою. 실제 그렇게 할 때 하나님이 어떻게 하시는 것을 보시기 바랍니다. И вы должны увидеть, что произойдет, если вы сделаете так. 대한민국은 1953년도에 세계에서 가장 못 사는 나라가 И в 하나였어요. 1953 году Корея была одна из самых бедных стран. 많은 선교사님들이 들어오셔서 제일 먼저 한 게 있어요. Туда стали приезжать много миссионеров, и они в первую очередь 우리는 안 된다는 생각을 바꿔줬어요. изменили мышление южнокорейцев, что мышление не получится. 우리는 가난하다는 생각을 벗게 해줬어요. Они помогли освободиться от нищенского мышления. 우리는 불가능하다는 생각을 바꿔줬어요. Помогли изменить это мышление, что для нас все невозможно. 그래서 지금은 미국 다음으로 선교사를 제일 많이 보내는 나라가 됐어요. И поэтому Южная Корея вторая после Америки отправляет больше всех миссионеров. 매우 짧은 시간에 경제 성장을 이뤄냈어요. И за очень короткий промежуток времени произошел экономический рост. 그 뒤에는 많은 믿음의 사람들이 믿음의 도전이 있었습니다. И благодаря тем людям, которые сделали вызов веры. 여기 있는 성도님들을 통해서 우크라이나가 살아나는 축복이 있길 축원합니다. И поэтому благословляю вас, чтобы через вас оживала Украина. 결론입니다. Заключение. 237개 나라를 살릴 만큼 축복 누리시기 바랍니다. Настолько наслаждайтесь благословением, чтобы спасти 237 стран. 우리의 생각을 넓히시기 바랍니다. Нужно расширить свои мысли. 그렇게 되면 하나님께서 주시는 축복이 있습니다. И тогда Бог даст благословение. 이사야서 60장 20절로 22절 말씀. Исайя 60 глава с 20 по 22 стих. 이 말씀이 여러분과 여러분 교회에 성취될 줄 믿습니다. Я верю, что это слово исполнится через вас и в вашей церкви. 우리 한번 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. Не зайдет уже солнце Твое, и луна Твоя не закроется, ибо Господь будет для Тебя вечным светом, и окончится дни сетования Твоего. И народ Твой весь будет праведный, навеки наследует землю. Отрасль насаждения моего, дело рук моих, прославление моего. От малого произойдет 1000, и от слабого сильный народ. Я Господь успею совершить это в свое время. 아멘. 작은 자가 1000명을 이루고 От малого произойдет 1000, 약한 자가 강국을 이룬다고. от слабого сильный народ. 어떻게 하면요? 일어나 빛을 Что 발하라. нужно делать? Нужно восстать и светить. 내 문제에 붙잡혀 있지 않고 일어나면 Если вы не свяжете себя своими проблемами, а восстанете, 안 된다라는 불신앙을 버리고 하나님이 함께 하시면 된다는 믿음 속에서 отбросите свое неверие, что не получится, и обретете веру в Бога, 전 우크라이나에 하나님의 빛을 발하는 모든 믿음의 증인 되시기 바랍니다. и тогда вы станете свидетелями веры и будете светить светом по всей Украине. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑의 하나님 감사합니다. Бог любви, мы благодарим Тебя. 우리의 삶을 덮고 있는 어둠이 예수 그리스도 이름 앞에 떠나게 하여 Сделай 주옵소서. так, чтобы сила тьмы, которая покрывает нашу жизнь, отошла прочь именем Иисуса Христа. 우리의 가난과 질병이 예수 이름으로 치유되게 하여 Сделай так, чтобы мы получили исцеление от своих болезней, от нищеты во имя Иисуса Христа. 안 된다라고 하는 우리의 생각이 변화되게 하여 주옵소서. Господь, измени наше мышление, чтобы мы не думали больше, что не получится. 그래서 일어나 빛을 발하는 믿음의 사람 되게 하여 주옵소서. Помоги нас стать людьми веры, подняться и светить. 그래서 237개 나라를 살릴 만큼 축복하여 И 주옵소서. благослови настолько, чтобы мы спасли 237 стран. 예수 그리스도의 이름으로 Именем Иисуса 감사하며 Христа 기도드렸습니다. благодарим, молимся. 아멘.